Здравствуйте, дорогие мои друзья! Я хочу поблагодарить всех тех, кто пишет мне хорошие комментарии, кто просит меня посмотреть и прокомментировать тот или иной трек. Хочу вам сказать за это спасибо, потому что именно благодаря вам наш канал и существует, и развивается. Ну, соответственно, я могу сказать еще свое отношение к тем, кто пишет плохие комментарии и выражается языком племен каких-нибудь майя. Хочу сказать, что те, кто пишет гадости на свой канал, унижают не меня тем самым, а себя самого принижают тем, что показывают свой неразвитый интеллект. Дорогие мои друзья, русский язык, он очень многообразен и ярок. Наш русский язык могуч и красив, и певуч, поэтому вы можете выражаться более прекрасным языком, выразить свою ярость, недовольство, любовь и так далее. Учитесь, пока у вас еще есть время, выражаться на нашем прекрасном, красивом русском языке. Ну, собственно, сейчас по просьбе многих своих подписчиков я послушаю и расскажу вам свое отношение к клипу H1GH «Мама, я умираю, не рассказывай отцу». Очень длинное вступление, поэтому мы ждем. Я прогулял уроки, мам, не рассказывай папе, у меня тройки, мам, ему дневник не покажу, да, сигареты в карманах, не рассказывай бате. Я немного выпивал, не говори ему, прошу, мам, я в клубе до утра, скажи, не узнает отец, а то он будет не рад и мне настанет конец. Я жив-здоров, мам, вы панихит, не пойте по мне, нет-нет, у нас никаких наркотиков нет. Нет, мам, друзья, это друзья, неплохая компания, откуда взяли изъяны, вы их не знали с папаней, мам, не мог дозвониться. Мам, мало времени, жаль. Мам, мам, я в больницу, поскорей приезжай. Мама, я умираю. Мои фразы не абсурд. Мама, я умираю. Не рассказывай отцу. Мама, я умираю. Вот мне очень нравится. Я сейчас не про смысл, а про стихи. Очень вот так гладко, хорошо ложатся вот в куплете. Только таких родным припали нервы. И припев тоже хороший. Скажи, не знали меру, а? Сколько таких отъезжало под первым, а? Глотай колеса, не рассказывай родным. Сколько таких вот протыкало вены, а? Сколько таких вот не стало мгновенно, а? Сколько таких земли остались недра, а? Глотай колеса, умри сразу молодым. Не убивать себя никто не запретил. Каждый второй, как Холмс, лишь за собою не следил. Все эти лица, это лица не за 20. Все это повод веселиться, убиваться. Мама, я умираю, не рассказывай.
Хорошая песенка, жалко, что коротенькая. Меня радует то, что вот очень много песен, касаемых наркотиков, и они поются в правильном направлении, в правильном ракурсе. Значит, те, кто их слушает, и те, кому нравятся эти песни, они понимают вред наркотиков. Дай Бог, чтобы это понимали все те, кто пытается повыпендриваться и показать, какие они крутые, и, в общем-то, как бы тем самым употребляя наркотики. Друзья мои, берегите свою жизнь, она у вас одна. Ну, а клип замечательный, надо будет послушать еще что-нибудь его. Спасибо тому, кто попросил меня его послушать.